Всем привет! Новая рабочая неделя, новый день, раннее утро. Сейчас буду освобождать здесь место, аппаратик на проверочку ставить. А что это у нас за аппаратик? Это у нас Boeing среди катушечных магнитофонов Akai, модель GX747, легендарный 747. Поставил километровые катушки. Сейчас сразу запись продемонстрирую. Небольшая предыстория. Аппарату была проделана углубленная профилактика. Лентопротяжный механизм. Разбирал все, чистил, смазывал, настраивал. Аудиотракт претерпел тоже глубокие вмешательства с моей стороны в виде замены сгнивших транзисторов. Это распространенная проблема у данных аппаратов, данной марки, у винтажных Акаев, что 635, что 646, что 747, и GX77 туда же, и все младшие модели. Ввиду того, что ножки были покрыты серебром чистым, и, естественно, серебро чистое, без примеси, оно начинает окисляться, и эти окислы все они проникают внутрь кристалла. Ладно, меньше слов, больше демонстрации. Включаем. Демонстрируем работу. Источник у меня подключен. Потише сделаю пока. Перемотки все работает. Вперед, назад. Здесь конец ленты сейчас, поэтому плавно разгоняться будет. Давайте на запись ставить. Источник настроен. На пленочке. Без регулируется. Пленка скотч марки. Проверял, настраивал на пленке Maxell. Ну, после Maxell-ки, в принципе, после настройки на Maxell пишет отлично на все катушки. Сейчас другой трек переключу. Все, включил другой трек, подинамичней. Красота же! Красота! Номер катушки переключается, но на читателе смотрите. Оп! У нас сейчас километровочки, поэтому на 10 дюймовке включаем. Давайте запись на реверсе включим. Источник. Трек разогнался. Сейчас источник потише сделаю. На пленке. Пишет один в один в обе стороны. Все отлично. Вес рабочий. Все настроено. Меньше высоких, это в нуле. Да, вот так, больше высоких. Так, один в один с источником пишет. На Maxell-ке в нуле положение BS пишет один в один. На Соньках тоже в нуле, когда BS пишет один в один. Это источник. На пленке вообще один в один. Данный аппарат я привозил из Японии под заказ для моего хорошего знакомого. Теперь он готов к запаковке, отправке. Финально сегодня погоняю его и буду отправлять. Вот такой вот красивый Boeing 747. Ну а так вообще песня, сказка. Новый день. Сегодня день отправок. На Камичи кассетная дека RX 505E отправится к ее владельцу. И буду паковать Akai катушечник GX747. Ну и также ряд посылок пришел.
тоже мы с вами чуть позже распакуем. На камище запакован. Надежно все. Коробка большая, с запасом. Еще с пенопластом, с пупыркой, с картонками, с фанерками. 747 приступаем. Запаковывать будем сейчас. 747 тоже запакован. Двойная коробка. Пенопласт, пупырки, фигово туча. Все полный комплект, который был заказан из Японии. Все так теперь новому владельцу и поедет. Все, коробочки убрал в сторону, чтобы не мешали. Как вы уже успели заметить, комплект Pioneer Z1 трехблочный усилитель меня покинул. Теперь я вот с этой скромняшкой временно буду AND Akai Diaton, да, U930. Ну, в принципе, для своих целей усилитель годится. И цифровые аналоговые входы, и, в принципе, довольно-таки мощный звучок. Ну вот, для проверки аппаратов пойдет. Ну а теперь... Свет, свет, выключите свет. Они на свет ползут. Предстоит сонная неделька. Ну, в смысле, видите, сколько дек марки Sony. Практически одна платформа, плюс-минус. А вот тут 333-х аж 5 штук. 2 ESA-шки, 2 ESJ-ки. 2 ESL-ки. И одна ESJ. Ну, вот. Ну, плюс-минус одна и та же платформа с минимальными отличиями. Вот. Пару дней у меня выходных было. Юбилей, день рождения, праздник детства. Не каждый год 40 лет исполняется. Шутка. Двигаемся дальше, товарищи. Двигаемся дальше. Работа не ждет. Далее по плану кассетная дека Akai Diaton GX-Z9000. Видео по восстановлению данного аппарата будет впоследствии на основном канале. Далее по плану TIAC V6030. По нему видео доснимается. На основном канале тоже будет видеоролик по восстановлению. В промежутках нужно будет отдефектовать кассетную деку GVC TD V662. Здесь нужно будет некоторые запчасти заказать, поэтому нужно будет отдефектоваться, заказать. И пока будут идти запчасти из срочных ремонтов Sony TCK 333 ESA. Федор, приветствую. Геннадий, 2 ваших Соньки 333 ESL. Вот такие вот планы на ближайшую неделю с 11 по 17 августа. Работаем, товарищи, работаем. Поехал я отправлять катушечник Akai GX747 и кассетную деку на Камичи RX505. Так, посылочки отправил. Все, накладные здесь. Подотчет. ИП, однако. Поехали забирать. Еще коробочка пришла. Вот и еще одна. Ну, забрал посылочку. Еду дальше. Все поездки изъездил. Все дела попеределал. Вернулся в мастерскую. Еще из текущих событий меня выкупает подписчик. Алексей, приветствую. Данный аппарат. Катушечный магнитофон Akai GX77. Мне нужно ему ревизию сделать полностью. Разобрать, почистить, все смазать. Проблемные все элементы и узлы обслужить. Поменять дефектные транзисторы, электролиты. Все почистить, смазать, настроить. Проверить хорошо. И отправить его Алексею уже в исправном, полном рабочем состоянии. Вместе с вот этой замечательной кассетной декой Victor KD 970SA. Он мне прислал ее на профилактику, на обслуживание. Отдельный видеоролик, скорее всего, я буду снимать по этому интересному аппаратику. На основном канале он будет. Видеоролик по ремонту, восстановлению, настройке. Ссылочкой я, естественно, поделюсь. Но сейчас давайте переходим к распаковке посылочек. Коробочки готовы к распаковке. 2 из них мы распакуем сейчас, а 3-ю в рамках следующего уже видеоролика по обзору работ в моей мастерской. Открываем коробочку номер 1. Здесь у нас аппаратик, естественно. А что за аппаратик? Это у нас кассетная дека. Двухкассетная дека. Крайне нелюбимый мною в ремонте формат. В порядке исключения 2 аппаратика я принял в ремонт.
такого форм-фактора. Sony. Моделечка у нас тут. Где она у нас тут? WR690. Тоже в последующих видео будет восстановление данного аппарата. Следующая коробка. Что же у нас тут? Это у нас тоже кассетная дека. Такая красивая, интересная. Марки Pioneer T700S. Тоже в ремонт аппаратик, естественно. В последующих видеороликах также будет мелькать. По полочкам все расставил, чтобы ничего нигде не мешалось, не цеплялось, не царапалось. Такой вот план на будущую неделю с 11 числа. На основном канале будут появляться видеоролики по ремонту аппаратуры обозначенной. Также не забываем про работу над ошибками. TIAC X1000R вернулся. Запчасти я заказал, и они уже здесь. Комплектующие, которые необходимы. В частности, это правый натяжитель, вот, который, в принципе, отхлебнул окончательно. И этот узел я заказал, он уже пришел. А вот, буду открывать его тоже, смотреть такие вот планы на следующую неделю с 11 по 17 августа. На этом, наверное, видеоролик я свой недельный заканчиваю. На основном канале смотрите то, что я буду выкладывать по текущим ремонтам аппаратуры. Напомню, что там я выкладываю один аппарат, один видеоролик полноценный. По ремонту больше я кашу там не замешиваю. Здесь на канале Daily Stream мы с вами этого насмотримся. Текущих событий в мастерской, того, что происходит, приходит, отправляю, получаю и обзор плана работ. Опять же, хочу отметить, что это не все из того, что нужно отремонтировать. Многие вещи я еще не показываю, потому что до них еще не дошла очередь. Это только ближайшая неделя. Только вершина айсберга. Заявки я сейчас принимаю уже на конец октября, начало ноября по новым ремонтам. Поэтому, если кто-то намерен присылать аппаратуру в ремонт, то заявочки, во-первых, по ссылочке в описании можно перейти, оставлять на сайте. Обрабатываю я сейчас их день в день, заявочки, связываюсь с вами и обсуждаем сроки и порядки ремонта вашей аппаратуры. Так что теперь только новое что-то прислать можно будет где-то начиная с середины октября, чтобы это к началу ноября у меня уже здесь оказалось в мастерской. Двигаемся дальше. Эта неделя очень плотненькая будет. Следующая неделя не менее плотная. На следующей неделе здесь на канале Daily Stream будет видеоролик по обзору дальнейших аппаратов в ремонт. Их за спиной у меня тут целая куча. Так что работаем, товарищи, работаем. Ссылочку на основной канал я оставлю под данным видеороликом. Ссылочку на сайт, где можно оставить заявочку на ремонт, чтобы я с вами связался, и мы с вами обсудили все детали, тоже оставлю здесь под данным видеороликом в описании. На Рутуб и на Дзен ссылочки есть в шапке канала. На этом, пожалуй, все. Такая вот была неделька. Всем пока. Пишите комментарии. Если события недели понравились, ставьте палец вверх. Если нет, дизлайк, пожалуйста. Никто не неволит. Все. Всем пока.